Итак, всех приветствую на канале. Сегодня у меня в ремонте вот такая акустическая система. Это у нас Диалог, если не ошибаюсь, 3000 модель. Так вот, вот так. Вот модель. В общем, при включении идет сильный гул, соответственно, звука никакого нет. И также в процессе включения задымилась вот эта вот микросхема TDA2030. И с нее пошел дым и хлопок был. Но я так понимаю, с ней можно попрощаться. И проверить надо электролиты обязательно все на емкость. Потому что такой низкочастотный гул говорит о том, что проблемы какие-то с питанием. Хотя напряжение показывает нормально. Так, сейчас я выпаю микросхему. И попробую замерить конденсаторы. Пока приостанавливаем запись. Так, в общем, выпаял одну микросхему. И здесь звонится третья и пятая нога между собой. Третья и пятая нога, вот схема. Видно? Без штатива неудобно снимать, конечно. Так, как видим, третья и пятая нога это плюс и минус питания. То есть звониться между собой они не должны. То есть получается по питанию короткое замыкание, если данную микросхему оставить. Сейчас буду проверять дальше, что еще могло сгореть. Проверю сейчас вторую микросхему, шло ли КЗ или нет. Потом начну проверять конденсаторы. Пока пауза. Ребят, ситуация следующая. Так, неисправна одна из TDA2030A. И также выявил следующую проблему на операционниках, на которых построен тамброблок, нет питания обоих. Но они запараллельно питанию, понятно, что если один вышел из строя, то и второй может потянуть за собой. Короткая, как бы, да, с блока питания. Но варианты какие? Только заменить эти операционники. Вот они. Это 4558 микросхемы. Вот. На 4-8 ноге здесь, порядка, там, я не знаю, 1 вольта. Хотя работает она в диапазоне плюс-минус 4, да, плюс-минус 18. Здесь как раз 18 напряжения. И через резистор 470 Ом. Здесь два мощных резистора. Так, вот один. И там второй, минусовое, плюсовое питание. Они подают их на вот эти операционные усилители. Так вот, на этих операционных усилителях питания нет. Резисторы целые. То есть, как проверить? Конечно, осциллографом там можно, но у меня нет осциллографа. Поэтому придется тупо заменить их, операционники, и посмотреть результат. Если отключить питание, то есть эти два резистора отпаять, с одной стороны, то есть, все работает. Задеваем первую ножку микросхемы вот этой, либо вот этой, то есть, начинает гудеть. А так тишина, то есть, значит, а конечный усилитель, в принципе, исправим. Один из каналов только не исправим. Будем разбираться с предварительным усилителем. Плата ужасная, то есть не отмыт флюс, может где-то не пропасть. Сейчас еще раз проверю, все посмотрю с фонариком, просвечу. Где-то трещина, может где-то земля отвалилась, не знаю уже. В принципе, все остальные напряжения в норме. И схемы, как всегда, нет на такие аппараты, что затрудняет их ремонт. Пока пауза. Так, ребят, продолжаем ремонт вот этой акустической системы. Диалог HW3000. Наконец-то удалось победить этот усилитель. В общем, как и предполагалось, вылетели микросхемы 4558 операционного усилителя. Не знаю, один или оба, но я поменял оба. Не стал я проверять, потому что здесь ужасная плата, она залита каким-то флюсом. Сейчас я попробую отмыть. Вот. Но на этом проблемы не закончились. После замены операционного усилителей и одной из TDA, то есть один канал работал очень тихо, то есть еле слышно, и на регулятор громкости, соответственно, он не реагировал. Пришлось пропаять все получается, контакты, где колодки припаяны, потому что, реально, где-то пропал контакт, начал пропаивать, и все заработало. Так, сейчас, в принципе, отмою, соберу и попробую включить. В принципе, все работает, пока пауза. Что ж, ребята, тест звука колонок Диалог, акустическая система. В принципе, все работает.
Давайте убавлю звук, потому что я не знаю, можно ли я выключу авторских прав, чтобы не нарушать. И немного подведем итоги по данной акустической системе. Итого, что у нас вышло 2 операционных усилителя и 1 TDA 2030. Ну, в общем, копеечные детали. Что хочу сказать по схеме данного аппарата, сделанного в КНР. Ну, в общем, сделано отвратительно. Одноразовый, можно сказать. То есть любой скачок напряжения может вывести повторно ваши микросхемы из строя, потому что питание здесь операционников не стабилизированное, что не есть хорошо. Также здесь виртуальная средняя точка, то есть трансформатор имеет всего одну обмотку. Среднего вывода здесь нет. Питание двуполярное. Это что тоже как бы не очень хорошо. В выпрямителе всего 2 диода стоит. Корпус из прессованной бумаги. Открутил один раз, закрутил винты, шурупы, вернее, уже некоторые начали прокручиваться. Причем я еще и не затягивал их очень-то сильно. Ну, такой аппарат, в принципе, покупать не рекомендую, потому что не стоит он, наверное, своих денег, хотя его стоимость, если честно, не знаю нового. Ну, нам главное было починить. В принципе, это все сделано. Поэтому, если кому-то будет полезно это видео, подписывайтесь на канал. Впереди будут еще ремонты и другие видео. Всем спасибо, всем пока.